Мы говорим, что каждый человек украинец, он является героем. Мы говорим, что партия регионов и Виктор Федорович Янукович, это тоже герой Украины. И мы все вместе поможем ему довести порядок в этой стране, не допустить кровопролития. Также я обращаюсь ко всем митингующим, у которых есть намерение делать провокации, у которых есть намерение незаконным путем попытаться закончить у вас ничего не получится. Потому что здесь стоят люди, которые не дадут этому произойти. Поэтому мы просим вас, умерьте свой пыл и возьмите ответственность за ваши действия. Не допустите кровопролития. Пускай будет мир, пускай будет добро, пускай будет счастье на территории нашей страны Украины. Всего хорошего вам. Юрий Калинчук глава Громадской организации Украины короли на